общем, приехал с такой проблемкой. Сейчас выключу звук. Так вот, точнее не приехал, а притянули. Значит, это Opel Vectra 2007 года, цешка. Вот он. Вот эта машинка. 3.0 TDI. V-образная шестерка. Значит, причина, по которой человек вообще уже не может эксплуатировать данный автомобиль. Посторонние шумы в двигателе. Двигатель самопроизвольно глохнет. Вот. Ну и как я сказал, посторонние шумы в двигателе. Вот предстоит найти причину. Вот. Будем искать. Хочу заметить, что где уже полазила славянская рука, вот, допустим, менялся когда ГРМ, снимался датчик распредвала, то есть тут уже все на изоленте, тут уже все поломано, вот, датчики поломаны, я имею в виду разъемы, вот, так что это как бы пускай будет мое алиби, да, в том плане, что это будем разбирать, но это уже поломано до меня. Так, ребят, в общем, вот снял я защиту, снял я кронштейн, который держит движок с этой стороны, естественно, поддомкрасил снизу двигатель. Для того, чтобы это понять, мне, естественно, нужно знать метки ГРМ данного движка. Либо хотя бы мне нужно знать в данном движке, как считается первый цилиндр. Так как это V-образная шестерка, мне надо знать, какой цилиндр первый. От этого я смогу, в принципе, тогда дальше плясать. Так, ребята, снял я натяжной ролик, обводной ролик снял. Данная промежуточная шестерня, вот эта вот, стоит в своем монтажном положении. Вот она метка, вон метка на корпусе. Там такая рыска. И эта рыска, смотрите, вот смотрите, и эта рысочка, видите, на крышке рыска. Ну, она должна просто быть в таком же положении, как и на крышке, на передней. Вот это вот. Здесь получается, я не знаю точно, этот мотор особо, либо тут привод на эту шестерню идет через цепь, либо шестеренчатый, как на Renault 2.5. Похожая картина. Значит, и вот это вот коленвал, вот эта шестерня, как бы метка, она не должна уходить. Вот, она стоит, там провернуться нечему, по идее. Хотя всегда всякое бывает. В общем, смотрите, как я выхожу еще из положения. Здесь я обнаружил на ремне ГРМ стандартные вот эти вот заводские метки оцентровочные. Это оцентровочные метки распредвалов. То есть я выставляю вот эту вот промежуточную шестерню в ВМТ. Там он метка, видим, да? Выставляю тут распредвал по этой метке. И вот эта метка также будет у меня стоять вот так вот, видим, да? Вот она на распредвале на шкиве. И вот она. Все, в этом положении я собираю ГРМ. И потом уже буду смотреть, проворачивать, будет ли заедание двигателя. Так, ребят, смотрите, для того, чтобы эту метку поставить лучше, да, точнее. Вот зеркало можете так вот подложить. И вон там, видите, метка на крышке. Я фломастером белым, маркером точнее, мазнул ближе к шестерне. И вот сейчас, когда я так сделал, видим, да? Немножко даже смещено, оно уже видно, да? Что немножко шестерню не довел, сейчас доведу. Но таким образом я вижу точно, что эта метка идет. Вот эта метка идет параллельно метке на крышке, видите, да? Немножко сейчас доведу. Но это ремень уже сам центрует, там буквально несколько градусов. Так, вот это вот, если смотрю, вот я смотрю на двигатель, стою, естественно, видите, это где, от машины. Если сидим, то с правой стороны машины, я вот стою перед двигателем, вот это вот, впускной распредвал, вот здесь.
это считается правый распредвал. Вот это выпуск, левый распредвал. На нем обозначена, вон, буква L. Его метка. Эта метка относительно вот этой вот метка прилив на корпусе двигателя на крышке, а вот метка на шестерне. Здесь впускной распредвал. Впуск и правый. Вот он у меня, значит, R. Написано R. Правый. Впуск. Видите вот эту вот белую рыску на ремне? И вот вторая. Сейчас у меня вот это вот, значит, кстати, первый цилиндр считается на этом двигателе. Вот этот вот на впускном распредвале сейчас стоит. Вот этот вот первый цилиндр. Первый. 1, 2. Ну, то есть вот этот первый считается. Вот этот первый. От него все исходим. Метка относительно... там на шкиве метка должна быть, но там уже соржавел весь этот шкив, там уже метки не видно. Но, как я говорил уже, данная метка на этом шкиве, в принципе, ну, мне не нужна, потому что я знаю, что вот этот шкив, значит, вот это шкив и вот эта шестерня, и там тоже шестерня на распредвале, либо там шестерня, либо там звезда, мне как бы сейчас это не интересует. Там привод либо цепной, либо шестеренчатый. Я не уточняю это, мне пока меня это не интересует. Я знаю одно, что там, значит, через цепь идет привод либо через шестеренку, и они взаимодействуют с данным промежуточным валом. Вот на вот этом вот, ну, с данным промежуточным валом, скажем так, за которым находится шестерня, вот это вот. Вот. Они взаимодействуют посредством шестерен либо цепей. И они никуда не уйдут. Поэтому, если я метку нашел вот здесь, то там метка будет та же. Для того, чтобы, если там уже цепь провернула и так далее, это уже будет другая история. Пока мне это не интересно. Я выставляю вот эту шестерню. Я показал вам метку. Выставляю распредвал, выпуск по данной метке. И выставляю впуск. Также оцентровывает распредвалы мне сам ремень. Благодаря вот этим вот заводским установочным меткам. Все, монтирую ремешок сюда, выставляю все, проверяю и проворачиваю вручную двигатель. Он не должен клинить. Если дело было в ГРМ, то двигатель в принципе клинить уже не должен. Ну, естественно, если клапан загнуло, что может быть, и он уже, ну, как бы это уже другая песня. Я буду знать точно, что ГРМ стоит четко, а дальше уже покажу, что будет дальше. Пока решаем вопрос один. Дальше будем решать вопросы по мере их поступления. Так, ребята, вот натяжной ролик. Если возможно, ну, был такой прецедент, что он сам отжался, я перестраховываюсь, наношу вот фиксатор резьбы красный. Вот, значит, штифт, упорный, в который входит вот данный вот кронштейн. Значит, кронштейн входит в этот штифт, прижимаем ролик, потом создаем натяг, вон через шестигранник, и зажимаем вот этот болт. Так, ребят, смотрите, короче, все-таки это метки не оцентровочные. Жаль, конечно, если бы это были метки оцентровочные, то есть вон там вот я показываю вам, вот там вот стоит метка напротив метки самого распредвала, шестерни распредвала и прилива. А вот здесь метка также стоит напротив прилива, крышки, ну, метки стандартной, да, неподвижной. Но эта рыска, она уходит она на на два зуба. Вот. Если я ее ставлю по метке также распредвала, то здесь получается такой провис большой, что, ну, в общем, это не так, в общем, это метки так не оцентруйте этот. Так, ребята, в общем, ГРМ стоит правильно, все метки сверены.
а проблема не ушла. Это говорит о том, что в принципе ГРМ стоял правильно. Ну, я перестраховался, проверил метки, перекинул ГРМ и так далее. Все нормально. Сейчас для того, чтобы сверить еще до конца метки, буду разбирать, значит, уже демонтировать впускной коллектор, ну, точнее, все, что сверху мне мешает доступ к клапанным крышкам ГБЦ-шек. И, значит, будем искать причину, в общем. Вот. Индикатором от первого цилиндра, скорее всего, еще выставлю метку, чтобы уже точно знать. Скорее всего, причина не в этом, но клинит же, клинит мотор именно в определенном моменте. Да, ребята, датчиков тут сказать, что много, это ничего не сказать. На каждый узел датчик. В общем, электрики тут выше крыши. Весь этот жгут надо убирать для того, чтобы был доступ к клапанным крышкам. Так, снял я верхний распределитель. Вот впускные коллектора. Один он такой вот мокрый, второй сухой, в принципе. Ну там и там отложения масляные присутствуют в большом количестве, в принципе. Вот, тут потеет. В общем, мне нужно значит, хочу добраться до клапанных крышек. Да, кстати, раз вот этот коллектор отличается от этого, вот этот сухой, он работает в принципе, ну, в нормальном рабочем режиме. Раз этот мокрый, значит, это уже может как бы можно уже догадываться, что именно проблема какая-то вот в этой головке, в этой. Возможно, там получается не герметично закрывается клапан, нет компрессии, и топливо, получается, которое форсунка выкидывает. То есть выкидывает его во впускной коллектор. То есть это имеет место быть. Поэтому, в принципе, конечно, не повезло, что дальняя голова, но нужно как бы от нее исходить. Надо демонтировать все, что мешает именно здесь. Тут такая система форсунок, что без снятия клапанной крышки форсунки не снимешь. Форсунки находятся как бы в самом движке. Вот здесь стоят сальники форсунок, сальники трубок высокого давления. Откручивается трубка, соединяются провода от этой электронной форсунки. Открывается крышка, поднимается и откручивается форсунка. То есть, если где-то что-то будет, какое-то подтекание в этой форсунке, имеется в виду, то оно будет именно попадать в масло. То есть, в этом плане, конечно, эта система мне не нравится. Но, видим, да, коллектор мокрый. Коллектор именно вот этой дальней головы. Значит, какая-то проблема с этой головой. Будем искать. Так, ребята, значит, именно здесь у нас косяк какой-то, пока еще не знаю какой. Вот, но вон видно, что толкатели сколоты, видите? Сколоты. Вот осколки. Вот. От толкателей. Скорее всего, придется демонтировать данную головку. Вот. Ну, сейчас буду доставать форсунки и смотреть, в чем дело. Тут на каждый цилиндр идет по 4 клапана. Вот именно вот эти вот толкатели, 2 штуки,
ломануло края. Ломануло края почему-то у них. Будем смотреть. Почему? Итак, ребята, значит, причина найдена. Вот. Из-за чего стучало, из-за чего клинило, когда я крутил, значит, по часовой стрелке, клинило против часовой. Мог провернуть мотор, не клинило. Я как бы уже сталкивался с этим. Кулачок по-другому идет и не цепляет. Не цепляет что? Не цепляет вот эту вот регулировочную шайбу. Вот она, видите? Это уже наклеп старый. То есть ее наклепывало уже давно. Вот. И просто выбило. В один определенный момент ее выбило. Две шайбы выбило, в общем. Вот видно, я думаю. Одна упала, что-то не могу найти, наверное, там где-то. Но это не суть. Сейчас я возьму отвертку. Вот, возьму отверточку. Вот, ребят, смотрите. Вот один стакан. Вот. Видите, кромка обломана. Вот. Вот он крутится. Естественно, здесь он будет троить, потому что тупо клапан не открывается. Вот второй стакан. Вот. Ну, то есть клапан не открывается в полную меру. Возможно, кулачок там хоть чуть-чуть там что-то делает, но... В общем, понимаете, да? Ну, значит, какие действия? Надо снимать распредвалы. Вот. Снимать толкатели. Ну, перед тем, как, в принципе, снимать распредвалы, можно померить зазоры этих толкателей, которые стоят. А так, в принципе, надо все отсюда убирать, все эти провода, которые мешают. Потому что здесь придется, ну, проделать работу. Поменять, значит, толкатели, отрегулировать, значит, все зазоры вот этими шайбами. Промерить, отрегулировать. Поставить все, собрать. Ну и попробовать завести. Если машина будет работать ровно, можно даже не собирать, не заводить, можно компрессию померить. Если компрессия будет, вот на этом первом цилиндре, на втором, будет хорошая компрессия ровная, как и на третьем. Ну, я имею в виду на том, да, где нормально все. Если компрессия везде ровная, значит, повезло. Значит, клапана не загнула, и можно собирать, и все будет хорошо. Ну, это уже будет вторая серия, ребята. В этой серии было разобрано, промерены метки ГРМ, я вам их показал. Показал, значит, в чем причина. Как эту причину будем устранять, я также буду, естественно, показывать.